Сегодня будет новый влог, как мы дразним котят. Я польдик. Да я уронила. Так, одному посуду нашла. Второму уже не надо. Первый Сашик, а второго нету. Второму сейчас найдем. Не боись. Нет, второй первым не будет. Видите, давайте после этого он тут двигается. Вчера малину съела с какой-то гадостью. С муравьем. Вонючая, какая-то горькая. Там сидела клоп вонючка. Чу-чу-чу-ру. Чу-ру-ру-ру-ру. Чу-ру-ру-ру. One train, one sky. Oh my god. О, лучше делать так. Вот так. Я буду качаться на качелях. И вот это вот берем. Вот и дразнить. Гуль, ты что? А если я закручусь? Кого? Дизлайки. Так, Сашка, вон посуда. Твоя вон кастрюлька. Я не вижу, что. Не видишь, что? Угу. И кстати, пожалуйста, не ставьте дизлайки. Из-за ваших дизлайков у моей бабушки случился инфаркт. Ее положили в больницу, а потом у нее еще стукнул инсульт. Вообще невозможно. Всем пока. Это была сегодняшняя неделя влога. Пу-пу. Извините.